Прежде всего, потому что это очень громкая и значимая социальная акция, которая направлена на женское здоровье, и об этом нельзя молчать, потому что когда к нам уже второй год подряд обратились поддержать, мы не отказались, потому что причина, что... Лично у нас есть знакомые женщины, которые столкнулись с этой проблемой лично. И то, как они преодолевали, это вызывало восхищение и уважение. И наша задача, как артиста и людей, обратить внимание максимального количества женщин на то, что здоровье у нас одно, и что нужно вовремя о нем заботиться. Что, да, это женская солидарность своего рода, потому что чтобы они любили себя, ценили и следили за таким важным здоровьем, потому что они либо мама женщины, либо будущие мамы. И здоровье действительно не ни на другие деньги, и нужно очень к этому относиться. Но так же, как мы, например, делаем макияж, чистим зубы, ежедневно, да, это вот как э, вот какой-то ритуал для нас, это необходимость. Точно так же, если еду за своим здоровьем, тем более это не нужно делать так часто, там каждый день, но выделить хотя бы там один день, там, полгода хотя бы, чтобы обследоваться и... Я обращаю регулярно эту проблему. Да, такое внимание к себе достаточно а, одного, а, двух раз в вот, год пойти к мамологу да, просто провериться, сделать а, узи, сделать снимок – это не страшно. А, я встречаюсь с потрясающими врачами, которые, наоборот, вдохновляют своим настроем, своим позитивом. Они могут поддержать, подкорректировать. Например, я очень мнительный человек, да, то есть я, чуть что я сразу бегу к врачу знаю, что в нашей группе в, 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 в моих знакомых, близких были эти проблемы. Естественно, я переживаю а, об этом. Естественно, заблаговременно пытаюсь выйти. Хорошо. Но мне кажется, что такая позиция должна быть у каждой женщины. Я просто не устану об этом говорить, потому что лучше узнать заранее, не бояться этого. А, потому что проще потом бороться с этим, чем уже будет поздно. Мы видели, как как, как насколько сильнее становятся те женщины, которые достойно справились с этим, благодаря поддержке, благодаря а, вот таким акциям, которые... Ну, мы говорим об этом, да? Мы говорим об этом. Да, эти женщины заслуживают а, такого уважения, если они победили эту болезнь, они прошли через это, и они абсолютно нормально должны себя чувствовать. Вообще, они отличаются от других, даже наоборот, они отличаются в лучшую сторону. А, они могут сказать, что они действительно сильные, и они победители. Вспоминаю фильм «Пылающая равнина», и там есть потрясающая цитата, женщина столкнулась проблемой потеряла одну грудь и она очень переживала моментом, даже как это реагирует ее любимый мужчина. И он сказал, что э, я горжусь тобой, потому что этот шрам говорит о том, что ты боролась, победила. И на самом деле это, это страшно, мурашки по коже, но э, я видела, что эти женщины, у них горят глаза, они любят эту жизнь, потому что они преодолели что-то в своей жизни. Они ценят ее по-другому. Но просто можно не допустить этого момента, просто узнать об этом чуть-чуть раньше и, и остаться вполне здоровым такие генетические, экологические проблемы. Это все влияет. Поэтому мы все в зоне риска. Мы все в зоне риска, независимо от того. К сожалению, да. Но тем не менее, здоровый образ все равно нужно вести. Это необходимо. Нужно следить за собой, контролировать все моменты, особенно которые связаны со здоровьем. боль в, в огромных количествах, мы не, мы не курим, мы, мы, мы активно живем, то есть в принципе стараемся, стараемся заниматься спортом, да. мы стараемся уделять внимание правильному, сбалансированному питанию, то для того чтобы... Конечно, единственное, чего мы не можем контролировать, это стресс, нервные стрессы. Вот это то, что э, сегодня, мне кажется разрушает многих женщин, потому что мы слишком много на себя берем, мы живем слишком активно, мы решаем важные проблемы. А хорошо, если у нас как бы рядом с нами есть сильный мужчина, который может нам помочь что-то скоординировать, но если нет, то, конечно, нервный фон, пожалуй, очень часто является причиной каких-то заболеваний. Поэтому, конечно, прежде всего я бы советовала, наверное, обратить внимание на ваше спокойное, уравновешенное конечное внутреннее состояние. Это и есть э, вот та первая главная ступень, на которой э, вы можете уверенно стоять и говорить, что я здоровая, счастливая женщина. Аутотренинг, наверное, да. пожалуй, вот аутотренинг, это то, что всегда с тобой, всегда может подействовать и помочь, и только вот сам человек с собой, наверное, может договориться. Потом это, конечно, близкие люди, которые могут, например, рядом со мной всегда практически находится Аня, если что, там, родители, муж мой любимый, и они могут поддержать, помочь и успокоить. То есть, я думаю, у каждого человека обязательно есть люди, близкие, которые поддерживают. Но, и, мне, мне и, очень и сложно это. с собой договориться, поэтому Дарина права, да. важно, кто чтобы рядом в этот момент находится. Сейчас уже нет такой тенденции. Наоборот, это уже считается моветоном. Да, моветоном, да. можно так сказать. Это уже а, Прежде всего, естественность а, это то, что дает тебе Господь Бог. И вмешиваться в это, и доказывать кому-то, что ты можешь быть... А, ну, во-первых, это все а, скажем так, статный рефлекс, да? То есть, кто-то сделал, значит, это хорошо. Это не так. Я считаю, что я вообще, в принципе, не представляю, как можно допустить эту операцию. Это очень неприятно. И, и это абсолютно никакой не залог успеха. Совершенно. Я не знаю, может только какой-то штамп существует, но э -э, я думаю, что существует множество женщин, которые сделали эту операцию, и абсолютно ничего в жизни не достигли, не добились. И наоборот. Женщины с небольшим размером грудь. То есть это абсолютно никак не взаимосвязано. Иллюзия, то, не что это -то нравится мужчинам. А есть мужчины, которые это не Сейчас в основном все такие мужчины, которые категорически против чего-то неестественного, не натурального искусства. Да, искусства. А, Во-первых, потому да. что есть ситуации, когда просто это необходимо, но, да. слава Богу, нам, а, нам с Алиной нет такой а, и да, и необходимости пока абсолютно нет. И, и вообще, конечно, я, я боюсь очень этих вещей, когда в жизни своей, слава Богу, в больнице даже не лежала, и я этого очень боюсь. И... Буду стараться как можно больше оттягивать эти моменты, но если вдруг они с возрастом, конечно, может, они и нужны. Опять-таки, я не знаю, может, через 40 я все еще буду продолжать петь, и мне надо будет выглядеть хорошо. К а тому да. что мы не осуждаем тех, кто все решается на операции, потому, потому что это свое, свое видение, своя дорога, да. и это право каждого человека. Но просто если вы конкретно нас спрашиваете, то нет, не пробовать, и в ближайшем будущем, надеюсь, не будем пробовать. может быть гарантированно уверен, а, женщина, увы, а может быть счастью, не знаю, это каждая определенная смысла, должна развиваться самостоятельно и должна делать все, чтобы ее амбиции, ее стремление, её никто не смог ограничить. Потому что мы сами можем себя в чем-то ограничить, но никогда нельзя позволять кому-то в чем-то себя ограничить. Если вы можете вперед, вас никто не может удержать. Если ваш любимый мужчина говорит, дорогая, сиди дома, и я считаю, что ты должна выходить в платье тапочках, это не ваш мужчина, потому что если он не видит вашего желания, если вернее он его видит, но ему противоречит, это неправильная позиция. Безусловно, современная женщина эмансипирована, она абсолютно нормально может совмещать и домашнюю работу, и карьеру. И она обязательно не может, но должна развиваться. Это правда. И даже если женщина прекращает свое развитие и она погружается вот в эту рутину, то она даже становится интересна своему мужчине любимому, который рядом. Это вам разных направлений.